Реал Бодрит, Мы за сильную Украину. А кто из украинцев самый сильный? Конечно же, Василий Веростюк. Василий Веростюк – человек, который не в переносном, а в прямом смысле может забить болт, высосать из пальца, перегнуть палку и даже лохматить бабушку. И наша задача сегодня – проверить, настолько ли он сильный, чтобы выдержать интервью с Фрэнком. Ребят, я его даже пальцем не трогал. Я просто сказал, что это мое первое интервью, и все. Спасибо, такие уражения, что вы У меня тоже, 4. И Тишина на площадке. Начали. Первое интервью? То есть, у вас же не расстреляют, что не получится? А это мой один единственный шанс тут. Другого не будет уже? Да вы расслабься, выдохните. Добрый вечер. Это Реал Мадрид. У меня сегодня в гостях и в, э, он в нашей программе э, Стронгмен. Один э, однажды даже был сильнейшим человеком планеты. Правда? Я бы наверное, сказал дважды. Дважды э, был э, самым сильным человеком планеты. Метал ядро в, в свое время. И, пр правильно? Что э, э, Выталкивал ядро. В общем, чем только не занимался Василий Веростюк. Добрый, <свист> добрый день. мультики не занимался. <свист> так, в принципе, всем. Не знаю. Хотелось бы э, сегодня с вами поговорить о том, в чем вы разбираетесь. Э, о, о силе. А... Ну, вы, добро, я разбираюсь не только в силе. Я же и в спеваю. Вы певец? Сто процентов. Я просто подготовил вопросы только Ничего вопрос, страшного, -то... можем, говорить, э, Все. на будики темы, в принципе. Давайте э, начнем с э, каких-то вещей, которые вы уже сделали. Например, вы тянули поезд. Заводи трамвай. В смысле, серьезно? Mm -hmm. У меня написано, что вы поезд тянули. Потом вы тянули авто. 11 тонн. Ну, я, в целом, тянул 10 автомобилей. Ну, в смысле? Загальной в смысле. вагой 16,7 тонн. А 11? Дело в том, что я много чего тянул. А куда вы все тянете? От старту до финиша. А ведь э, впереди уже еще, еще новые достижения? Уже нет. Я уже на пенсии с 2008 года. Дальше. Ну. Я вас слухаю. Я так себе придумал, как будто бы я скептик. Ну, плохо. Mm -hmm. а, а, к, с недоверием отношусь, и, и вот задаю вопросы, а вы отвечаете, и все, стереотипы поломаны. Ну, в, в общем, будь ласка, как будь. будто бы ломаем стереотипы. Давайте перейдем к рубрике. Это новый... Как это слово? Новый... На я бы... вас что, смущаю чем-нибудь? Чего, так... Чего вы такие зажать? Вы, вы просто... Фрэн, говоря, вы ну еще, Ну будете... не хватайте увая на то. Ага. Вы, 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 я же не пришел у вас, б***ь, пыт. Сейчас мы переходим к рубрике «Новое веяние журналистики». Мы с Василием Горостюком ломаем стереотипы. Я как будто бы вот сейчас говорю вам стереотип, ну то, что думают mm -hmm. люди. Мышцы не означают сила. Можно его? Говорят, что постоянные занятия отнимают слишком много времени. И стереотип заключается в том, что чем сильнее человек, mm -hmm. тем, соответственно, уровень IQ ниже. Да, такие. То есть это не стереотип. Не, правда. Вы, вы достаточно умный человек. Да я притворяюсь просто. То есть э, перед тем, как идти в надо делать Треба подумать на сам да. Будь або красивым, або разумным. Вот оно как. А вы хотели бы, как э, т, э, Арнольд Вы знаете, Арнольда? Да? Не знаю. Я Карноль, що? Ну, ви почали питатися. Ви б хотіли, я Карноль? Що? Так, да, я б хотів, як Карнольд. Можу сміливо про це заявити, я не скриваю ні від кого. Я б хотів, як Карнольд. Це блядь, і блядь. якась. Вашу программу можно в прямом эфире запускать, я говорю, блин. На центральном телебачении. А, как Арнольд Шварценеггер. Франк, вы же что ну Франк. Задайте полностью питание, ну йоганый бабай. Ви ну, б змогли, як Арнольд, зіграти термінатора? Ну, чуть не зміг. Там мало говорити треба. Там головне робити, ліпити морду і все. Який у вас розмір ноги? Зараз не про це ж запитання. Якщо да. ви м'ясо їсте, у мене таке враження, що ви м'ясо не їсте. Ні, то є. Колір обличчя вас видає. Це із-за того, що я волнується. Я взагалі рум'яний. Ну, поки що не видно, от коли у вас з'явиться рум'янець, тоді ви почнете дихати. Ты вас А Вы кушать хотите? Нет. Хорошо. Я бы уже хотел есть, я бы с вами не разговаривал. Ну я, когда хочу есть, я злый. Я э, предлагаю вам, э, как самому сильному человеку планеты, э, состязание. Интерес в чем? Э, в, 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 просто соревнование, чтобы я как будто бы соревновался с чемпионом мира. Давай этой репа, и мы обменяемся. Ты вы меня убьете, Кендри, не Давайте. Я готов. А? Да. Вы первый. Не, вы первый. Но вы... Но я подержу, насколько вы мне пожалели, и тогда... Но вы же понимаете, что это э, дружеское состязание. понимаете? Ні, я ж прям прямолінійний, я не розумію жарти. Салфетки принесить. Ну, якщо якщо кров буде йти, так. Ну, щоб палець не скользнул, блядь, по лице не палець собі поламаєш, блядь. Ну. Та Что, серьезно? Не, ну просто стрёмно, Вы а? же сказали, смотря как я ударю. Я сказал полную силу лопан. Давай. Василий, мне очень <звы> нормально? Вот такое получилось интервью.